Наши витания, шановным глядачам. В каждом місті є есть такие куточки, якими пишаются місцеві и их показывают гостям. Цікаво, Сколько таких куточков в энергодаре? Сейчас узнаем. Та да, що может быть только парк победы. Больше там ничего такого у нас нет. А у нас некуда вести. У нас только один парк. Ну город надо показывать, что а. Ну парк, весь все да, все надо показать чтобы... Сначала парк победы. И ДК современник, молодежный. Да. Вот с той стороны и начали. Набережная. Угу. ДК современник, ДК молодежный. Вот. Ну, наверное, самая большая достопримечательность нашего города это атмосферная станция. Угу. Хотите, не хотите, все равно надо показывать одну станцию. Большой промышленный объект. Набережную. Угу. Современник. И по улицам ходим. Очень красиво, на фестивальную у нас. Поэтому и идем в парк Славы. Ну, как всегда, показываем станцию, подъезжаем поближе и рассказываем о ней. Вот. Ну и интересные у нас парки сейчас, сим сейчас симпатичные, в принципе. Вот. Особенно там, где звери. Но раньше покрасивее было, конечно. Вот. Ну и так, особо-то что, по набережной пройтись. Ну, это первое дело, парк Победы. Думаю, самая главная наша достопримечательность в городе. Ну и обычный парк, думаю, тоже показал бы. К современнику сходил бы, сводил mm -hmm. бы его, показал бы ему э, памятник Тараса Шевченко. Mm -hmm. Первое, что у нас есть, это была, была в данный момент, она тоже очень красивая, это аллея роз. Mm -hmm. Там есть памятник Хенеку. Mm -hmm. и э, современник. Так. Второе у нас замечательное, это набережная, mm -hmm. очень красивая. Это оригинальные соты, которые когда-то делали кубинцы, иностранцы, строили. Очень красивый есть музей, есть как детские кафе, есть кафе «Шоколад». Такой, как можно отдохнуть, просто даже пенсионерам посидеть на лейке. Очень красивые лавочки. Подросли деревья, ну что, раньше было 25 лет тому назад, там бурлила молодежь, бегали, работали. Я в одном из кафе детского работала, кафе Дениска. У меня был такой генеральный... А Есть и Да, генеральный директор был Сергей Григорьевич Майор. Когда-то был, я ему помогала, баллотировался в депутаты. И был он, и работал. Ну как оно, по очередности все уходит. Вот, ну что, мы помолодели, постарели. Тепер ми водимо своїх внуків на набережну. Я своїм містом горжусь. Город красивый, город чистый, город парк Победы. Парк Побєди. Ну, звичайно, там дитяча площадка. Ай-яй-яй! А я якраз сьогодні всіх запитую про те, якби до вас приїхали гості з іншого міста, куди б повели? Щоб показали. От куди б повели? Парк Побєди. А чим тобі подобається парк? Uh, можно сказати, історія там танки є, все рассказывают, и некоторые. Екскурсії там можуть бути іноді, если туди пойти на екскурсії там з класом. Uh -huh. А то, вам подобається, що там чисто? Так. А що це ви тут наробили? Me, which... А є такі місця, які б ви навпаки отак от обійшли і не показали? Не знаю. Вроде так нічого. Убирають, говорится, мусор и все, ну, не знаешь. Ты вот сюда вот залез за канал, можно не водить людей, там мусора куча, никто не убирает. Вообще город неухоженный, мне кажется, вот и дороги, и газоны, и, войти во двор, допустим, мусорные баки и прочее, прочее. Много чего на самом деле. Хочется лучше, но нет, меня зависит. Наш рынок, наш автовокзал. Ну, И... автовокзал у нас мав бы бути, да? Да. Обличие, визитивка. Да. Ну. да. Вот эти вот места мне не нравятся в городе. И некоторые остановки, которые не до конца обустроены для людей. Особенно в районе автовокзала, когда люди приезжают с сумками, старые люди вот из сел. Им даже негде присесть на скамеечке, ждать вот очередной автобус. Не, ну вы отличный э, репорта э, репортаж там, где, там делали про АТБ. Про очень симпатичное место. А так не знаю. Такого прям позора позора нет, по-моему, у нас. А у вас не жесткого. например. Ну это так просто, так, Ну не Ну, некоторые считают это даже романтикой. Сталкеры какие-нибудь там, если будут полазить, то наоборот пойдут туда. По моему мнению, нет. Нормально все у нас в городе, все хорошо. Тоже болит немного сердце о том, как когда-то был у нас речной порт, красивый. Главное, были ходили катера, метеоры. метеоры. Да. Старый парк тоже возобновляется всю дорогу. Но немного мне не нравится, потому как там очень грязно, где заливают воду, и ее немножко не успевают чистить работники. Потому что и хлеб валяется, и корки валяются. Вы и можно просите вы... пруды? Да. Большое замечание, потому что я работник э, торговли, чистоты, была санитария, проверка была. А Дело в том, что вот сразу тебе утки, свиньи, гуси, летает э, павлин-мавлин этот с перьями, да, и от него летят, грязь летит. И тут же делают вату, и тут жарят эти, э, как попкорн. Понимаете? Да. Вы согласны? Гигиена – враг Гигиена, туриста. да. И поэтому уже это не прельщает, а отталкивает. Большая Она... часть города. Не повели, не показали? Mm -mm. Ну, тут очень грязно. Как-то не очень. Ничего нового нету. Зразумела. А вот смотрите, видите, вот тут на синях кто синих? Да. А как вы думаете, это це... кто сделал? А ну, кто обычные прийти? люди. приємно тепер тут знаходитися? – Не дуже. – Ну, я просто розмовляла з хлопцями, які плюхали прямо ось так от насіння, прямо розмовляючи зі мною. Що можете їм передати? Пусть впадаються цим насінням. Радикально. Отже, в першу чергу енергодарці готові показувати парки: як парк перемоги, так і старий міський парк. Також згадали атомну електростанцію. Готові люди вести своїх гостей на набережну та ще в декілька місць, але не готові показувати місця, де брудно та негарно. Але ж Мені здається, не місце робить людину, а людина робить місце. Подивіться, ми бачимо, що не всі люди люблять своє місто дійсно, а лише готові говорити про це. На жаль, Катерина Стаценко, Олег Сорокін, НТС.